Ох, какое утро чудесное! Привет, цветок! Сегодня будем пить чаечек вместе? Снова работа, опять надо закипеть. Ладно уж, выполняю свой долг. Эй, ребята, хватит экспериментов! Я тоже хочу отдыхать! Спокойной ночи, друзья. Буду видеть сладкие сны. Таким образом, чайник продолжает свое путешествие, открывая новые грани своей маленькой жизни, полные открытий и маленьких побед.